З нами этот сюжет. дивилася Ирина Коротыч. Это журналист, активный дописыватель у мережі Facebook, блогер. Ирина, доброе утро. Доброе утро. Ну, вот, собственно говоря, на вашей странице очень много интересной, очень важной информации о Крыме. Что для вас Крым? Откуда такое понимание ситуации? Ну, Руслан, прежде всего, я родилась и выросла в городе Севастополе. Я так. живу в Киеве только с 2000 -го года. До этого времени я жила в Севастополе. У меня там родной дом, у меня там семья. И, в принципе, я всегда планировала туда, именно туда вернуться. И там, ну, как минимум, пенсию точно, на пенсии жить точно там. Что сейчас мешает? Ну, в первую очередь мешает понимание абсолютной бомбы, которая готова взорваться, и не понимание того, что произойдет завтра. Мои родные, которые сейчас живут в Крыму, моя родная сестра живет в Севастополе, они реально напуганы. Они не понимают, что с ними будет завтра. И каждый день ежедневно общаясь с ними... Я сделала для себя вывод, что этого не понимает подавляющее большинство жителей полуострова. Как вы думаете, все-таки осознают ли крымчане, с какой острой глобальной проблемой они столкнутся в случае отсоединения от Украины? Нет, я абсолютно убеждена, что не осознают. И знаете, я бы хотела сказать вот о чем. Мы сейчас можем бесконечное количество аргументов приводить к Крыму а, в для того, чтобы попытаться помешать этому решению. Ну, во-первых, я полагаю, что никто из нас, как минимум с вами, не думает, что этот референдум что-то решает. Давайте будем честными и откровенными. Результаты референдума предрешены. Это, во-первых. А во-вторых, та ситуация, которая сейчас в Крыму, она не случилась за три месяца. Безусловно, очень хорошо постарались во время Майдана многие украинские СМИ. Огромное спасибо телеканалу Интер. В кавычках, а, да? да? Да, спасибо, да? конечно, а, в кавычках. да Огромное спасибо телеканалу «Интер», который на протяжении трех месяцев рассказывал крымчанам. Почему «Интер»? Потому что русскоязычный канал. В Крыму все-таки подавляющее большинство жителей русскоязычные. Именно поэтому там такими рейтингами пользуются российское телевидение и наш замечательный «Интер». И когда три месяца людям рассказывают о том, что в Киеве на улицах свирепствуют бандеровцы, которые убивают русских. И понятно, что люди реально напуганы. Но Я все-таки звоню близким, говорю, как вы там. А мне весело так отвечает жена моего отца. Ничего, готовимся, вооружаемся. Я говорю, против кого? Ну, против вас бандеровцев. Зараз самый час самого этого запитания, ведь нашего спонсора торговельной марки Якубс Марх Ирин, ваш Facebook превращен в вот, вот такую листовку, которую раздают в Крыму. Это правда. Так вот, некоторые пункты из того, что можно здесь прочитать: крымчане, у которых дети учатся или живут в Киеве, Харькове Днепропетровске. Завтра ваши дети окажутся за границей. Простые граждане, привыкшие к тому, что вода в кране уже не по графику, а всегда или почти всегда, и с электричеством перебоев не бывает. Завтра эти коммунальные блага. Будут стоить для вас в 8 раз дороже. Матери, сыновьям которых вот-вот исполнится 18, завтра ваш сын пойдет служить в российскую армию. Вот э, как вы думаете? Ну, понятно, никаких тут сантиментов нет. Тут реальная правда и ситуация, вы понимаете, изнутри. Вот это поможет? Нет, я уверена, что нет. На самом деле мы сейчас ведем себя примерно э, по отношению к Крыму вся Украина ведет себя по отношению к Крыму примерно так, как э, по отношению к Украине ведет себя Россия, да? Да как же вы твари не понимаете, что мы хотим помочь? кричит Россия агрессивно громко вводя войска э, нас пытаются убедить в том, что старший брат э, жаждет нам блага. И мы, ну согласитесь, да, мы готовы отказаться от каких угодно российских миллиардов, мы готовы идти в неизвестность, выстраивать совершенно другой западный вектор развития страны, только чтобы подальше от такого старшего брата. И на самом деле цель вот этой вот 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 этих вот моих душевных криков и цель листовки, которую мы совместно с крымскими активистами разрабатывали, печатали, не объяснить людям, что им будет плохо, если они уйдут из Украины. Главная цель Цель, чтобы люди вообще в принципе понимали, что с ними происходит. Вот вы говорите в своих постах, что а, мы переболели Януковичем, в каком-то смысле, да? А, и Крым тол тоже должен переболеть Россией. То есть мы за за свое выздоровление заплатили большую большую цену, больше ста жизней. А вот какую цену должен заплатить Крым за свое выздоровление, Люда? Это, к сожалению, сейчас не скажет ни один врач, ни один социолог, ни один политолог. Крым действительно болен Россией уже давно. Это такая велотекущая стадия. 20 лет в Крыму крайне сильна пророссийская риторика. Крым, как кажется крымчанам, особенно севастопольцам, я как житель этого города могу твердо сказать, Крым считает, что он случайно оказался в составе России. С одной стороны, крымчане упрекают, что Украина нами не занималась. Но, дорогие мои, у вас была автономия, а Украина на минуточку несла на себе 65% крымского бюджета. Это называется не занималась. И сейчас, в данный момент, мы все стояли на Майдане, я лично стояла день и ночь. Для того, чтобы в стране не было Януковича, для того, чтобы не было коррупции. И вот моя личная цель чтобы открыли те заповедники, которые перегорожены во время в эпоху Януковича, да, и они, они открылись. И угу. мне очень больно осознавать, что завтра они захлопнутся обратно. Крымчане, скорее всего, не воспользуются этим шансом. Ирин, сейчас самая опасная профессия в Крыму ⁇ это журналист и такие активисты и блогеры, как вы, которые раздают информацию, пытаются донести информацию крымчанам, чтобы они хотя бы ну, допускали совсем другую мысль, другую информацию и ее анализировали. И хочу закончить словами вашей сестры, которая живет в Крыму и делает то же самое, что и вы. Она написала, мне вчера ночью, Евгения, короче, пишет, мне вчера ночью написала совершенно незнакомая женщина, увидевшая мои посты. Писала, что очень нас поддерживает. Я плакала, когда ей отвечала. И понимала, вот еще одна соломинка. И уже выходит, что целый плод у меня тут. Так что удержусь, не утону. Спасибо вам, родные. Огромное спасибо. Спасибо. спасіба нагадаю. Студій сніданку була Ірина Коротич, журналіст, активний дописувач мережі Фейсбук. Дякуємо за розмову. І Сил вам і натхнення. Дякуємо. Ми пам'ятаємо, що наша з вами сила в єдності.